Постой! Да, постой! Мы ждали очень долго. Да, очень долго. Того, кто сильнее нас. Того, кто сможет нами управлять. Меня зовут Агни. А меня Рудра. Ты должен взять нас с собой. Мы Мы можем помочь тебе. Хорошо. Но при одном условии. Что за условие? Назови его. Никаких разговоров. Вполне справедливо. Как пожелаешь. Впечатляет. Никаких разговоров. Отлично.